Доброго всем дня. Всем адекватным, неадекватным это не относится. Сегодня 23 февраля, 14 часов 18 минут. Тема этого видео это предоставление доказательств или как там еще можно сказать. видео где на кладбище захоронены хирургические отходы те люди которые хотят знать правду они проверяют они не как сказать они не просто вот говорят против там все потому что им так невыгодно да понимаю вещь неприятная но тем не менее я снимаю то, что я вижу. Смысла мне никакого нет врать. Я не политический деятель. Я с этого не зарабатываю. Мне просто обидно. Обидно за тех людей, которых обманывают. Которых обманывают, которых убивают, уничтожают. И одних убивают, те едут убивать, другие едут убивать, третьи. Почему я поехал? Сейчас буду ехать. Значит, Цитирую одного человека, который под видео, где я предоставляю доказательства о том, что закопаны хирургические отходы в, полноценном, в полноценных ямах. В Ютубе мне написал один сведомый очередной в кавычках под ником Союз Приднестровьев Украины. Ну, не знаю, какое отношение это в Приднестровье. Я знаю, в Приднестровье очень много, в основном, хорошо, много людей. В Молдавии вот ездят люди с георгиевскими ленточками, потому что для них георгиевская ленточка никакого отношения к Путину не имеет. Не к России, это история, но это совсем другая тема. Вот мне пишет, цитирую как есть, извините, будет без запикивания. Пиздеж, это не Одесса. Одесса уже давно не называют, а, давно не называют, называют киевскую трассу Ленинградским шоссе. Нет такого огромного кладбища, ну и как бы мне, Путин Асос не сделал привязку к местности. Это снималось в Ростове. Ну, ладно, поехали. Ну, во-первых, Ленинградское шоссе никогда не называли Киевскую трассу. Это адрес. Адрес данный момент, где мы находимся, это вот выезд из города, это Ленинградское шоссе 23. Это выезд города. Это улица. Сведомый, Это не Киевская трасса. Это улица называется Ленинградское шоссе. А теперь смотрим внимательно. Мы подъезжаем к выезду города. То есть я уже приехал в город. Смотрим. Союзник. Приднестровья Украины. Смотри, Одесса, выезд. Поехали дальше. А теперь тихонечко мы едем к месту назначения. А ты, сведомый, следи за номерами машин, автомобилей и за дорогой внимательно следи. Потому что ролик непосредственно тебе предназначен. Ненавижу таких дебилов, как ты. Просто ненавижу вас имеют хвост и гриву повсюду, а вы мне как овцы, блядь, блеете, блядь, и блядь все вините Путина. Да нахер мне не срался ваш Путин. Вы, блядь, нашли, блядь, отдушину. Вы вообще его должны беречь этого Путина, я не знаю, как, блядь, как святыню, потому что если его не будет, на кого вы будете всю вину сваливать за свои ошибки? Вы, блядь, кроме того, чтобы, блядь, тупо, блядь, блядь, вы больше ничего не можете. Вам дают объективные доказательства, что происходит на самом деле. Вы верить в это не хотите. Вы хотите верить в то, что вам показывает телевизор. Конечно, признать, что это так, это признать, что ты дебил. Ну извини меня, из таких дебилов, как ты. Люди и умирают, потому что они, одни идут убивать обманутые, а других идут убивать, потому что с них сделали, блядь, черти знает что. Они просто хотели свой голос. Я был так же сам, 2 мая наблюдал за всем происходящим. Там нету никаких русских, и как там, Приднестро, из Приднестровья, сколько там сказали, 15 человек было. Там их не было, там были одесситы, которые были свое мнение. Я ходил, когда я ходил до 2 мая на Куликово поле, я ни разу не слышал от, от кого-то, чтобы люди хотели отсоединиться от Украины. Люди хотели за... Э, в е, не в ЕС, а в, а, а в ТС, да, то есть это э, ближе к России. Потому что Россия это наш... Э, наши родственники, наши друзья, наши братья. Союзник, сколько у тебя родственников в Америке? А у американцев сколько здесь родственников? Так вот почему люди, которые хотели в Евросоюз, имели право на голос, а те, кто хотели в торговый союз, не имеют права на голос? Почему под видом того, что они террористы или там сепаратисты, просто их мнение надо забить? Очень удобно. Вот это вот клеверный мост. Вот. Я тебе просто рассказываю, чтобы не было скучно ехать. Тут еще недалеко осталось. Вот, смотрим знаки. Внимательно следи. Значит, кучерганы. Видишь, вот он. Кучерганы. Одесса возврат 2 километра. Едем дальше. И вот я тебе скажу, союзник Приднестровья Украины. Знаете, хорошее название. Ну дебил под этим ником. Конечно, конкретный. Ты пихаешь меня этим путинским агентом. Называя... Кстати, ты не первый, кто э, сказал, что это... Ростовская область. Я, кстати, ролик свой, когда снял, первый. Он был, получается, сделан. Просто я где-то секунд 40, я просто показал. Потом я это видео увидел в ТС, ТСН. Новости украинские, такие волшебные. Свои, свой, свое видео я увидел в новостях. Ну и дедовитые дикторши рассказывают, что это в Ростове. Ну я, конечно, чуть телевизор не убил. Не разбил нафиг. Так, ну вот смотри. Вот здесь вот, вот он. Вот кладбище на той стороне. Единственное, что нам надо будет доехать до двух столбов. Так, что у нас? Грузовик. ВН2482. Так, одесские номера, да? Ну, все правильно. Так. Пикборды можем почитать какие тут у нас Терраспольское шоссе 22 рынок у двух столбов вот на том самом так. сейчас вот нам нужно единственное, чтобы не нарушать правила дорожного движения не пересекая эти две сплошные линии, надо будет немножко объехать. Вот кладбище вот с левой стороны сейчас. И все мы поэтапно проедем. Мне даже для тебя с ведомым бензином не жалко. Оно стоит того, чтобы еще таким, как ты, дебилом все-таки показать, мне как у вас в хвост и гриву. А это нарушает. Это, в принципе, видишь, нарушает. Это Европа. Это Европа, детка. Сейчас ездить практически невозможно. Сейчас ездит как каждый как хочет. Потому что какие бы менты не были, взяточники там все. Да, согласен, взяточники. Но они, ну их боялись хотя бы. А сейчас, блядь, нахлопные пересекают, как хотят, ездить. Вот тебе два столба. Заходим на поворот. Ну, дальше туда, на Маяки поворот. видеополь Туда дальше идет на 7 километр. Это на лентоселок. Так, перестраиваемся. Блин, привык ехать на автомате, блин. Так, все, развернулись. Вот рынок успех. Тут у нас продают строительные материалы. Вот. Газ продают. Ну, дрова типа. Рынок, конечно, пустой Сейчас с этим Революцией, люди себе Мало чем могут позволить Так, вот рынок заканчивается Тут какая-то база Так Это вот новая линия Получается Новая линия Это бигборд Так, это Николаевская реклама Так, вот у нас Кладбище люди тут стоят. Так, еще раз, вот джипяра какая-то. Одесские номера. Так, Самара-шмара. Одесские номера. Дяденька мне сейчас будет мзду заявить. Брать, блядь, даже две гривны сейчас отдам из-за тебя, блин. О, добрый день. Так, вам денежка. Скажите, а это какой адрес этого кладбища? Сейчас он скажет. Я просто я знаю, какой адрес кладбища. Я просто хочу, чтобы мужичок сам сказал. Терраспольское шоссе 22А. Терраспольское шоссе 22А. Ага. Ну, это Одесса, да? Ну. Да, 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 О, да, Одесса, да? Одесса. Одесса, да. Одесса. Хорошо, все, спасибо вот большое. Это же получается, бывшая территория ну, аэропорта города Одесса. Да, здесь был старый аэропорт, да. Помню. Одесса, а то у них терраспольский адрес, с той стороны жилье. Ага. Кират, Хорошо, да. спасибо большое. Так, собака. Так, теперь этот самый. Понятно, да? Два, две гривны с меня снял. Информацию дал. Блин, как я обожаю таких, как ты, блин. Это пипец, блин. Где вас рожали, блин? Где вас, блин, вообще находят, блин? блин, это влияние, блядь, Алкоголя или наркотиков? Я не знаю, что произошло за 23 года. Почему, блин? Почему вот сейчас вот так все перевернулось? Куда люди, блядь, смотрят? Почему они такие тупые? Ну не веришь ты, проверь. Ну прежде чем написать. Тюрьо написал, что типа там нету ничего, никакого. Так, едем в кладбище. Ну, это центральная часть, понятно. Там, где я снимал, это далеко не центральная часть. Так, наверное, где-то... Нет, не здесь. Ну, вот. Блин, еще один, единственная фигня, мне телефон разряжается. Так. Хорошо, повернем вот здесь. И поедем. И помчимся не ни хрена рано ладно потому что это захоронение тех хирургических отходов понятное дело что его здесь не будут здесь публично так. они их подальше туда кстати когда я был первый раз там я кстати случайно заметил там было такое, примерно как футбольное поле захоронения. Когда я, в следующий раз, мне это, кстати, тоже один такой сведомитный Ван Берг, какой-то Дэнш Бэш, блин, тоже начал мне там пихать мне с всеми половыми органами. Все типа я тут, блин. Тогда я приехал, уже было в три раза больше. Интересно, сколько сейчас. Вот это посмотрим. хорошая взлетка. Опа, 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 опа. Останавливаемся. Дорога кончилась. Да, 3 литра. Что хотели? Так, да, вот это у нас лесопосадка. Просим этого сына. Добрый день. Это кладбище какое? Новое Нет, это какое кладбище? Вообще, как называется? Это Захид. Захидное кладбище. Захид. Но ну, Одессы, да? да? Захидное кладбище Одессы. Спасибо. Ну я пролетел, не заметил. Спасибо. А, вам надо... Что? Не, не, мне надо это, я просто у, уточнил. Какой-то бомжарчик ходит. Короче, привязок тебе хватит? Ты мне. Что не умерли, блядь. Так. И поехали. понятное дело, нехер здесь людям делать. К 700 нужен. Кстати, не, не помню. Поздравлял. Всех с праздником, мужчин. Киев и убийц. Это не касается. А это такой чисто мужской 8 марта. Так. Ох, -мо. Так, ну как я говорил, он там депо находится прямо. Так, что у нас тут новенького? Так. Так, это свежие ямки, да? Ямки, ямки, да, свежие ямы. А уже тут закрыли Так, и поехали. Кстати, я смотрю, что уже на этих хирургических отходах некоторые находят, видно, своих свои аппендициты и ставят там уже таблички с этим самым. Так, ну что, как я и говорил, как я и говорил, это уже, их уже стало больше. Больше, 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 больше. больше. Так. Это у нас больше. Так. Теперь проедемся туда дальше. Так что у нас тут... А, хирургические отходы. Так, ладно. Вот я не отключаю а камеру. Вот сейчас не отключаю камеру, потому что у меня садится телефон. Если отключен, вырубится. А. Так, снимаем. Ох, что у нас тут получается? Опа, хирургические отходы хирургические отходы. Ну и, короче, вот так вот. Полная картина. Да, некоторые находят свои аппендициты, ставят кресты. Вот, ставят. Ну, а таблички это все хирургические отходы. Это а вот старое сохранение, что первый раз снимал. ростов типа да васрался ты союз Украины. все короче чувак всем удачи а тебе лечи голову с диагнозом путин головного мозга все всем удачи еще раз с праздником до свидания